Снимаю. Тут какая, Разъела. Че, пойдемте на крышу? Я тут много говорил? Так нет, на обратном пути. Так, это наш программы. Хуя диванчик. Камин, прикиньте, даже есть. Ботинки только чьи лежат там. А что, не залезь выше на крышу? А? Там прям такая куча. Таня, не залезь, что ли, говорю? Ты слышишь, нет? Слушай, можешь залезть, попробуйте. У меня палочка не не спасется. Да, у них сейчас? Да. Слышь, ты два такой, что ли? Да. Шланг. Ну да. Если кто-нибудь сейчас обсохнет. Там где-то стекуёшь, блядь, забрал, так. Кого? Ну, респиратор, блядь, ебаный. Да я думаю, да ну нахуй. Через него что подышать потом. Грязный, Да пух. ты что, сделал дышать, что ли? Не, противогазы-то по 100 рублей продают. В этом, в общаге. Я такое эхо, ёбаный в рот было. Пацаны, давайте вот этот стул возьмем и с этой стороны уже только. Так тут нет никого, да, боёб. Я тут еще ебашу все нахуй, двери не пинил, что видно. На, перчатки.